Ну, лучше вот. 12 февраля, основной водоем. Вот Андрей, рассказывайте, показывайте улов свой. Чего, с утра на запуске поймал там. По столу. Вот такой вот улов, друзья. Ну вот, потом в полях на блесну добрал. Ну и сейчас поклевки резины, малек. Ага. Я что-то пасту не стал ставить. Ага. Спасибо большое. Сейчас еще не, я имею в виду, пока на актив на резину не ловил, но мне кажется, она должна на резину сейчас клевать, потому что это то, что настоящую резину клюет. Я думаю, сейчас перейду. Ну, под вечер посмотрим на ваш улов. Спасибо.